16 січня з 9-ї години ранку до пізнього вечора у Лозовій у стінах спортшколи Юність проходив 19-й традиційний відкритий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики Різдвяна ялинка ялинка-2016». На цей турнір з'їхалися команди з різних міст України: Київ, Харків, Запоріжжя, Павлоград, Первомайськ та Лозова. На жаль, цього року учасниць турніру менше всього 125 гімнасток. Оксана Нор, тренер з художньої гімнастики, говорить, що це напевно пов'язано із погодніми умовами та застудними захворюваннями. За першість змагалися юні спортсменки в різних вікових категоріях від 5 до 16 років. На головному килимі змагань дівчата виконували різні вправи, а суддівська колегія уважно стежила за їх виступами, адже оцінювання проводилось у декількох категоріях, а потім виводилась загальна оцінка. Младшие гимнастки выступают в трех категориях. Эта программа у них идет без предмета. Вторая категория без предмета и предмет упражнения. И третья категория – это в основном упражнения с двумя предметами. То есть одно упражнение с одним предметом и второе упражнение с предметом. По два упражнения они должны сегодня выполнить. Подводятся результаты по, сумме, по наибольшей сумме баллов уже тогда подводятся итоги. Девочки постарше, гимнастки средний и старший возраст выступают в двух категориях. Там обязательно два предмета, и в категории А, и в категории Б. Там уже есть у старших гимнасток есть выбор. Один предмет обязательный, и второй предмет на выбор гимнастки. То есть она сама решает, в каком предмете она сильна, в каком предмете она может получить наибольшее количество баллов. И она уже выбирает себе этот вид. Мы даем такое право гимнастке. Всіх учасниць змагань привітали керівництво міста і організатори турніру. Бажали перемог, ніколи не здаватися і самовіддано наполегливо працювати, відточувати свою майстерність і уважно слухати настанови тренерів. 19 разів. Лозова. Це в спорті. Свято краси і грації. свято надзвучайной впевненности в себе, королева спорта, презентует себя на этом чудовом паласте. Для розвитку, для отримання гарних результатів, для досягнення успіху у будь-якій справі необхідно старано, наполегливо і тяжко працювати. За таким принципом юні грації і намагаються займатися улюбленою справою. Та треба працювати, не розслаблятися. На соревнованнях треба вилажуватися на всі 100, а на тренуваннях ще більше, щоб досягнути такого результату. Та треба старатися і все час відрабатувати. Надо, нужно в себя верить, что все получится. Ну, вот тренер верит в тебя, что у тебя все получится, и ты тоже верь в себя. Пытаемся, если там, например, они сделали лучше, чем ты, пытаемся более это как-то повторять, чтобы лучше стремиться. Самое главное, конечно же, не расслабляться, идти к своей цели, достигать новых высот, и самое главное, не бояться конкуренции. В нашем спорте конкуренция – это очень важно. Здоровая конкуренция – это всегда очень хорошо. Хорошо, когда у тебя на соревнованиях много девочек, на которых интересно посмотреть, с которыми интересно посоревноваться и интересно померить с ними своими силами. Участницы турниру говорят, что гимнастика – это очень красивый, интересный и полезный вид спорта. Это красивый, очень художественный вид гимнастики. Он привлекает зрителей, внимание. Ну, мне он очень нравится. Этот вид спорта помогает нам осуществлять свои идеи, свои фантазии. Поехать там, например, в другой город, выступить, показать себя на сцене. То, что гимнастика до да здоровья, и там можно медали получать, кубки, заниматься до да себя, до да здоровья, участвовать. Она мне научила помогать людям, там, помогать самой себе в учебе, помогает мне всякое. в спорте, во, всем, во всех видах спорта. Мне нравится танцевать. Если бы я не ходила на гимнастику, я, может быть, даже не умела танцевать. Да, закаляет. Меньше стали болеть. Очень им нравится. Допустим, постоянно не пропускаем, ходим. Терпение, да, да выносливость. Ну, так как я уже хожу 9 лет на гимнастику, у меня очень гибкая спина, шпагаты есть. Мой тренер всегда меня поддерживает. Я говорю, чтобы я никогда не расслаблялась. Я всегда была на лучшем уровне. Гимнастика учит преодолевать трудности и не падать лицом в грязь. Не обижаться на то, что ты проиграл. Гимнастика учит преодолевать всякие трудности, если у тебя не получается, стремиться к чему-то, к какой-то цели. Я научилась ну, растяжки хорошей, добиваюсь, чтобы у меня все получалось. Мы, ну, я научилась стремиться к своей цели. Э и успехи делать. Повторяю больше за старшими и добиваюсь чего-то нового. Мы здесь научились пластике, мы здесь научились все тянуть. Мы научились стараться. Да, мы научились слушать других, помогать другим. Коли виходиш на килим, завжди присутнє хвилювання, говорять гімнастки. Тому на будь-яких змаганнях головним для спортсмена є підтримка тренера та команди, а також батьків, які є найбільшими шанувальниками юних гімнасток. Вони, як і тренери, переживають і вкладають багато сил та енергії у виховання майбутніх спортсменок. Батьки говорять, що в першу чергу саме тренери відіграють велику роль у формуванні та загартовуванні спортивного духу дівчат. Ну, если я выступаю в своем городе, то не волнуюсь. Ну, наверное, в Харькове тоже не волнуюсь, а вот побольше, когда там Запорожье, там Киев, еще волнуюсь. Просто не обращаю на них внимания, сама до себя танцую. Благодарю свою команду за то, что она мне помогла, поддерживала меня во всех своих трудностях. А еще огромная благодарность моему тренеру Чаенко Юлии Александровне и также тренеру э, Норак Анатольевне за подготовку меня к соревнованиям такого класса. Не, не всегда легко нам это дается, устает очень сильно на тренировках. Но в принципе как бы в принципе нравится. Ну, у меня две дочери посещают секцию художественной гимнастики. Одна, занимаемся мы у Чуенко Юлии Александровны. Э, у нас тренер дважды мастер спорта. Поэтому она им уже дает все свои знания, все свои умения вкладывает в них. Ну, конечно, девочки подтянулись, у них осаночка, стройные ножки. Очень красивые, растянутые, гибкие. Ну, нам очень нравится. Ой, нам очень нравится на гимнастику ходить, действительно. И многому научилась, сразу прогресс виден, буквально. Ну, мы ходим на третий год, бы. Вот. Если сравнить первый год и третий, конечно, мы уже, ну, не мастера, но уже намного. Это благодаря нашему тренеру, вот. Благодаря ребенку, как бы, и стремлению, потому что. Пусть то, что они терпят, действительно, не каждый родитель выдерживает. Многие с ужасом закрывают уши и уходят. А дети действительно это маленькие воины, я так считают, действительно они борцы. У нас очень хороший тренер, она нашла к ним подход. Она знает, кому как подойти, кому как рассказать, как переубедить. В принципе, ну, все ходят, все довольны, мы очень любим своего тренера. Юлия Александровне привет! Показові виступи стали справжнім подарунком для всіх шанувальників граціозного виду спорта. Особливо, коли їх виконували випускниці. очень интересно следить за выпускницами, когда они вырастают, уходят в свою личную жизнь, в большой мир, и там уже начинают заниматься не всегда гимнастикой. Очень много гимнасток, которые потом становятся цирковыми артистами. Вот непосредственно сегодня мы увидели, как Наташа Гоноженко, работая в цирковом номере, она работает сейчас в другом направлении, но гимнастика ей очень в этом помогла. То есть все, что ей дала гимнастика, она сейчас использует в своей профессиональной карьере. Упражнение с мячом выполняла это сестры. Наташа Гоноженко работала на полотнах, а Алена Гоноженко выпустилась в прошлом учебном году. Сейчас является студенткой Харьковского университета имени Сковороды, первый курс, и также готовится к профессиональной деятельности своей. Поэтому вот она выступала сегодня еще пока упражнение с мячом, это упражнение Упражнения художественной гимнастики, потому как я думаю, что она все равно скучает за своим основным видом деятельности, но параллельно готовится уже к основному месту работы, где она будет тоже работать или ну, уже она выберет свое, свое место в сфере, я думаю, тоже это будет цирковая сфера. Переможці змагань визначалися за найбільшою кількістю балів у своїй категорії. Тих дівчат, хто на думку суддів продемонстрував найбільш досконалу майстерність на урочистій церемонії були нагороджені дипломами, кубками, медалями та пам'ятними подарунками. 42 призових місця отримали юні гімнастки Лозової. Ви знаєте, в першу чергу хотілось би, звісно, бачити велике кількість учасниць, тому, що це всегда. вдохновляет, это всегда двигает тебя на какие-то э, новые мысли, новые идеи, которые хочется воплотить, которые хочется реализовать какую-то, ну, что-то, что, чего не было нигде на турнире. Бажаємо всем гимнасткам перемог та спортивных высоких результатов на разных турнирах.